Добрый вечер. В эфире «Региональные вести». В студии Лариса Шамаева. В начале главных тем. Уже много лет надежная опора для тысяч людей. ГТРК «Войнах» продолжает специальный цикл сюжетов, посвященных годовщине регионального общественного фонда имени Ахмад Хаджи Кадырова. Праздничные подворья, яркие костюмы, музыка и ароматы национальных блюд. Праздник объединил людей разных возрастов, профессий и национальностей, напомнив силу России в ее многообразии. Татары отметили праздник окончания весенних полевых работ с Сабантуй. Большие гастроли. Постановка стала яркой финальной точкой программы. Российский государственный академический театр имени Федора Волкова в Грозном. Сегодня в Грозном открылся масштабный всероссийский форум с международным участием «Россия. Дом народов». В этом году он посвящен Году защитника Отечества с целью увековечивания героического подвига советского народа и укрепления патриотических традиций и направлен на объединение всех народов России вокруг общих ценностей и истории. Репортаж Лимды Жамалтиновой. Организаторы форума уже в Грозном. В аэропорту встречают официальные лица региона. Тепло и с чувством настоящего гостеприимства. Далее участники направились в Министерство по национальной политике, внешним связям, печати и информации, где прошло первое рабочее совещание. Обсуждали ключевые организационные моменты, предстоящие дискуссии, культурные события и механизмы дальнейшего взаимодействия. Достаточно продолжительный период времени в Чеченской Республике царит межнациональный и межрелигиозный мир и согласие. И это благодаря огромной работе, которую проводит и уделяет этому направлению и глава республики Рамзан Ахматович Кадыров, министр у вас замечательный Ахмед Дудаев, креативный. И вот в этой креативности, когда человек подходит к своей работе неформально, тогда, как правило, и есть результат. На тех мероприятиях, которые мы будем здесь проводить, мы будем, конечно, говорить о том, что какие бы важные, серьезные, значимые решения не принимались на федеральном уровне, все равно основная работа, она в регионах и в муниципалитетах. И только благодаря вот этой повседневной работе, которая направлена на укрепление общероссийской, общегражданской идентичности, на сохранение этнокультурного многообразия, на сохранение языкового многообразия нашей страны, только вот благодаря этой работе мы и получаем, или если ее нет, не получаем хороших результатов. После официальной части участники форума посетили фестиваль «Мир культуры народов Чеченской Республики», который объединил национальные культурные центры региона. Каждый представил свои угощения. Гостям посчастливилось попробовать разные традиционные блюда. Сарма – это национальное турецкое. Это жареные пельмени, тоже турецкое блюдо. Жареный хинкал называется. Это национальный турецкий хлеб, слоеный турецкий хлеб. На сцене народные песни, танцы и музыкальные композиции. В зале полное погружение. Зрители не скрывают эмоций, бурно аплодируют, на их лицах восхищение. Вокруг царит атмосфера искреннего уважения, дружбы и взаимопонимания между народами, населяющими республику. С теплыми словами к собравшимся обратился министр по национальной политике, внешним связям, печати и информации республики, отметив, что такие мероприятия – это неформальный, но очень важный мост между регионами и народами. В Чеченской Республике проживают представители 88 национальностей. Сейчас с учетом и палестинской диаспоры 88 национальностей. Функционируют десятки национально-культурных центров автономии. Соответственно, мы сейчас видели выступления некоторых из них.
Кроме того, здесь, в Чеченской Республике, в мире, в гармонии проживают представители разных конфессий, десятки тысяч православных. Все органы власти в регионе под руководством Рамзана Ахматовича прилагают максимальные усилия для поддержания, для приумножения того, чего мы достигли. Все национальные культурные центры, они имеют необходимые условия. Для них создается инфраструктура. В рамках своей деятельности министерство оказывает посильную помощь, поддержку. У них имеются свои национально-культурные, традиционные костюмы, национальные музыкальные инструменты. Они прекрасно демонстрируют для нас, транслируют. Руководитель Федерального агентства по делам национальностей Игорь Баринов вручил благодарственные письма творческим коллективам, поблагодарив за вклад в сохранение культурного многообразия. В ответ гостю преподнесли символичный подарок в знак уважения и дружбы. Форум начнет свою работу уже завтра, продлится 2 дня и обещает быть насыщенным. Фестиваль стал важной площадкой для культурного обмена, укрепления межнационального диалога и расширения представлений о богатом духовном наследии Чеченской Республики. Лимда Джамалдинова, Магомед Басаев, Вести, Чеченская Республика. В Грозном стартовала федеральная программа «Свой бизнес» для участников специальной военной операции и членов их семей. Открытие состоялось в стенах филиала Московского государственного университета. С участниками встретились представители региональных властей и общественных организаций. С 23 по 27 июня ветераны и их близкие будут проходить обучение по основам предпринимательства, получат консультацию по юридическим и финансовым вопросам, а также доступ к грантам и льготным кредитам. Организаторы «Единая Россия», «Опора России», корпорация МСП. Программа поможет адаптироваться к гражданской жизни и открыть собственное дело. Дорогие участники федеральной образовательной программы «Свой бизнес», от имени партии «Единая Россия», наших партнеров из «Опоры России» и корпорации МСП, а также от себя лично рад приветствовать вас на старте этого важного перспективного проекта. Сегодня мы даем старт программе, которая призвана стать трамплином для ваших предпринимательских инициатив, вдохнуть новую энергию для ваших малый и средний бизнес и внести вклад в развитие нашей экономики. Вы люди, которые не боятся брать на себя ответственность, стремитесь к новым знаниям и готовы создавать новое будущее. И мы гордимся тем, что «Единая Россия» совместно с нашими уважаемыми партнерами предоставляет вам такую платформу для реализации ваших идей. После старта проекта спикеры провели первые занятия с участниками, рассказали им об основах предпринимательства. Отметим, что тренинги будут проходить на разных локациях субъекта. Я состою в организации «Опора России», общественной организации, и руководители меня пригласили поучаствовать, сказать пару слов про свой бизнес. Конечно, в любом случае начинающего предпринимателя, бизнесмена, в первую очередь это не ошибаться, это спросить у того, кто знает. Начинающий предприниматель должен знать свое дело, какой у него бизнес, какая у него перспектива. И пока он не начал свой бизнес, он должен спрашивать, узнавать. Много лет региональный общественный фонд имени Ахмата Хаджи Кадырова остается символом милосердия и поддержки для жителей Чеченской Республики и не только. Его благородная миссия помощи нуждающимся продолжает менять жизни к лучшему. В рамках нашего цикла сюжетов, посвященных годовщине фонда, мы продолжаем рассказывать о самых значимых проектах, о тех, кому была оказана помощь и как наследие первого президента воплощается в делах сегодняшнего дня. Смотрим сюжет. В Гудермесе продолжается реализация социальных инициатив, направленных на улучшение жилищных условий для малообеспеченных и остро нуждающихся семей. Один из недавних примеров – помощь на Умовой Масар. Дом женщины был полностью отремонтирован по инициативе министра Чеченской Республики по физической культуре и спорту Ахмада Кадырова при поддержке регионального общественного фонда имени Героя России Ахмада Хаджи Кадырова. Şun fonduna, şu sun pörsvel, sun armel vel sunna, sun dokkultu, sun sahenderik, sun sagunderik duhasa umrya. Sun dalun doçur duş dinar, dokkum duş sun dinar. Derez khilq mıssana şun, sun armel vel şun, dal bagdik doyuşun, dal del doyuşun, mutsu.
Женщина проживала в недостроенном доме без отопления, водоснабжения и внутренней отделки. Увидев ее тяжелые условия, один из неравнодушных жителей записал видеообращение от ее имени. Реакция последовала незамедлительно. Уже в течение 2 недель дом был полностью отремонтирован и обустроен всем необходимым. Хазгук дина мусуда мелләчүннәде мелванчүннә бал мелкәчүннә дерез хылале адусунды рамзанна тинкантна так чо мебель юлш мусма юлш куваны мусумда хорташ хазгук дина дерез хылелезинде. Не менее показательная история произошла с семьей Виситаевых. Глава семьи Муслим Виситаев – инвалид, воспитывающий 4 детей вместе с супругой. Пожар оставил их буквально под открытым небом, без крыши над головой. Региональным общественным фондом для семьи был построен новый дом с нуля. За короткий срок специалисты возвели современное, теплое и уютное жилище, обеспечивая его всем необходимым. وباتشوا والمحكنانس أيمانيس فوندير إنوش تيتن دوك دقيقة على كل جارل دقيقة إنوش تيتن ديل رئيس غلشنا دال ساعة دولك شور. Каждая такая история – подтверждение того, что в республике продолжается дело, начатое первым президентом Чеченской республики Ахматом Хаджикадыровым. Дело милосердия, справедливости и заботы о людях. За весь этот период в одном только Гудермесском районе было построено, отремонтировано и передано жильцам около 1500 домов и квартир. И с каждым годом это число будет значительно увеличиваться. Рабиат Гайтиева, Алисхан Кацулов, Вести, Чеченская республика. Ярко, красочно и соблюдением вековых традиций местные татары отметили праздник Сабантуй. Гостей ждали захватывающие состязания, народные песни и танцы, а также угощения с национальным колоритом. Радость праздника разделила и наш корреспондент Лимда Жамалдинова. Гостей встречают в лучших традициях народного гостеприимства. Праздничные подворья, яркие костюмы, музыка и ароматы национальных блюд – все это наполнило центральную площадь города Шелковская. Татарская национальная кухня. Первым гости осмотрели выставку народных ремесел и этнокультурного наследия. Здесь представлены изделия ручной работы, традиционная утварь, элементы национального быта и исторические экспозиции. Шелковский район очень многонациональный район. Мы все проживаем в Чеченской республике, все дружно. Никуда не стесняет такие мероприятия проводить в республике, тем более в Шелковском районе. Очень хорошо и очень приятно. После осмотра выставки началась торжественная часть. Приветственными словами к участникам обратились представители органов власти, общественных организаций и культурных центров. В Чеченской республике проживают представители почти 100 национальностей. И татары, они в мире, в согласии, в гармонии со всеми национальностями уже много веков живут в Чеченской республике. Нас связывают с Татарстаном, с народом, татарами дружеские, братские отношения, тон, которым задают наши главы регионов Рамзан Кадыров и Рустам Нурбеевич Минниханов. Наша с вами задача способствовать укреплению, приумножению этих братских, дружеских отношений между нашими народами. Мы прекрасно понимаем, какие угрозы, вызовы сегодня стоят перед нашей страной. И вот подобные форматы, подобные совместные мероприятия, подобное налаживание, укрепление вот этих горизонтальных связей, это все отвечает нашим национальным интересам. Так что я нас всех поздравляю с проведением этого праздника. Желаю успехов в дальнейшем, чтобы мы точно так же уважительно, дружелюбно друг к другу и дальше проводили различные мероприятия. Особый момент мероприятия – передача благодарственных писем. Представители Республики Татарстан выразили признательность сотрудникам администрации Шелковского муниципального округа, участникам и организаторам праздника за теплый прием и высокий уровень организации. В ответ принимающая сторона также вручила почетные грамоты делегации. Благодарственное письмо Всемирного конгресса татар вручается Черхигову Идрису Рамзановичу. После официальной части неформальное общение, народные игры и, конечно, дегустация национальных блюд. К нам сейчас. Все, кто желает. Попробуйте, пожалуйста. Сабантуй – это не только яркие танцы, музыка и народные игры. Это еще богатое гастрономическое наследие. На каждом подворье угощения, приготовленные по старинным рецептам. Расскажите, какие блюда представлены? У нас
представлены такие национальные блюда, как вак-бәлеш, треугольники, пышмак по-татарски, губадья, вот. Ну и, конечно же, сладкие жимыши, фрукты. Каким рецептом они? Вот сладкие блюда, они делаются из песочного теста, чтобы они были вкусные, рассыпчатые. А для треугольников и для вак-бәлеша делаем сдобное тесто, не дрожжевое тесто. И тогда будет очень вкусно. Татарский традиционный праздник окончания весенних полевых работ Сабантуй собрал тысячи жителей города и гостей. На сцене народные коллективы, национальные танцы и песни. Параллельно борьба кареш. На отдельной площадке проводятся творческие конкурсы для детей. Больше всего понравилась, конечно, атмосфера. Атмосфера того, что мы рады, что наши татарские друзья здесь с нами. И верим, что наша дружба и наши отношения, конечно же, они будут нерушимы. На территории региона компактно проживают татары. В одном из крупных населенных пунктов Щелковского района, в станице Гребенская. В настоящее время они принимают активное участие в политической жизни субъекта. Мероприятие стало еще одним подтверждением того, что национальные традиции – важная часть общего культурного кода страны. Праздник объединил людей разных возрастов, профессий и национальностей, напомнив силу России в ее многообразии. Линда Джамалдинова, Маусар Хаджиев, Вести, Чеченская Республика. Современный стандарт качества на въезде в столицу. Сегодня торжественно открыта автозаправочная станция Car Oil, которая задает новый уровень сервиса для водителей-путешественников. Теперь заправляться одно удовольствие. На открытии побывала Лейла Муртазова. Рядом с оживленной трассой при въезде в Грозный со стороны Аргуна появился автозаправочный комплекс Car Oil. В честь этого события состоялось торжественное мероприятие при участии представителей различных министерств, ведомств и организаций. Всего 3 года назад мы открыли нашу первую станцию, оснащенную по последнему слову техники. Сегодня с гордостью предоставляем вам уже целую динамично растущую сеть сетей современных АЗС. Мы глубоко признательны за неоценимый вклад в этот успех главе Чеченской Республики Рамзану Ахматовичу Кадырову. Его титанический труд по возрождению и развитию региона, создание беспрецедентных условий для предпринимательства и поддержка инициатив чеченских компаний дали нам уникальную возможность реализовать наш потенциал и внести свой вклад в общее дело. Car Oil развивает сеть и имеет уже несколько точек в регионе. Данный объект стал еще одним удачным запуском. Министр туризма Чеченской Республики Муслим Байтазиев, как истинный ценитель комфорта с богатым опытом путешествий, отметил уникальность новой заправки. Жители нашей республики, которые бывают за пределами нашего региона, уже знакомы с хорошим качественным сервисом, поэтому они также требовательны уже и на территории нашего региона. А также это, конечно же, порадует наших гостей. Хороший придорожный сервис, тем более в таком формате, как мы видим сегодня, это и удобные санузлы, это обязательно точка общепита, это доступность для людей с ограниченными возможностями, это сувенирный магазин, это национальный формат, который, мне кажется, имеет хорошее будущее и точно будет иметь распространение по территории не только Чеченской Республики, но и Северного Кавказа. Я почему-то думаю, что эту идею и концепцию будут подсматривать и в других регионах. И таким образом получается, что вы своей командой влияете на развитие сервиса во всем Северном Кавказе. И по традиции перерезанная лента ознаменовалась официальным открытием заправочного объекта. Современная автозаправка расположилась в удобной локации. Новая АЗС – это уже не просто колонка и касса, а полноценный пункт комфорта для водителей и пассажиров. Здесь есть все – от кофе и перекуса до детской площадки и зон для отдыха. Особое внимание уделили созданию удобных условий для людей с ограниченными возможностями. Команда Car Oil сделала акцент не только на быстрое обслуживание автомобилей, но также на создание современного пространства для посетителей. Я с удовольствием приехала сегодня сюда. Это обусловлено еще тем, что я являюсь водителем. Автовладельцем у меня уже 14 лет водительского стажа, и я побывала на огромнейшем количестве заправочных станций. Как сюда приехала, сразу увидела это удобство расположения колонок. Я сразу обращаю внимание на наличие магазина. В общем, все очень удобно, продуманно. Видно, что ребята подошли ответственно.
сразу прослеживается их опыт в этом деле. Комплекс готов принимать клиентов и начал работать в штатном режиме. Лейла Муртазова, Джабраил Хаджиев, Магомед Параханов, Вести, Чеченская Республика. Две важнейшие темы современности и истории объединились в новой выставке Национальной библиотеки. Посетители смогут увидеть документальные свидетельства о событиях СВО, а также узнать о подвигах героев Отечественной войны, чьи имена вписаны в летопись нашей истории. С этими важными историческими страницами знакомился и наш корреспондент Магомед Азиев. Зал Национальной библиотеки переполнен слушателями. Студенты и ученики внимательно исследуют каждый добытый экспонат с зоны проведения специальной военной операции. Организаторами данной экспозиции выступили Российское историческое общество и Фонд истории Отечества при поддержке Президентского фонда культурных инициатив. Жители нашего города есть возможность как раз посмотреть события, которые были вот с 22 года, вот через призму вот этих артефактов, которые здесь представлены. Ряд это имеется в виду и фотографии, экспонаты военные, здесь есть и трофейные предметы. Все можно посмотреть, как эта специальная военная операция, как она начиналась, как она протекала. Но, безусловно, здесь очень ценными являются стенды, где представлены защитники нашей республики. Вот как раз здесь один стенд, где мы можем посмотреть, как чеченцы своим мужеством, патриотизмом приближают эту великую победу, как они защищают, героически защищают свою родину. Выставка поделена на две части, одна из которых направлена на ознакомление с происходящим в зоне проведения специальной военной операции, а вторая – увековечивающая память о героях Отечественной войны и их ратных подвигах. Она проездила 23 площадки от Минска до Владивостока. И сегодня мы решили переформатировать эту выставку и ее расширить. Поэтому называется уже она «Чужие и свои. Обличья и лица». И показывает не только преступления неонацистов и самые ужасные преступления, самые ужасные моменты, которые сопровождаются с украинским режимом. Но показываем мы также и подвиги российских военных, подвиги ополчения, которые 8 лет сражались за независимость Донецкой и Луганской народных республик. Мы показываем помощь буквально всего населения Российской Федерации, которая сплотилась ради единой цели. Это и врачи, и волонтеры, это и военные медики, это военные корреспонденты, и строители и так далее. Все, кто может, вносят свою лепту. Из наблюдателей высказалась Маргарита Валянская. Она отметила важность таких мероприятий, которые прививают любовь к родине, воспитывают общество в духе патриотизма и пропагандируют здоровый образ жизни, рассказывая о настоящих жизненных ценностях. Мне нравится качественная аудитория, которая здесь есть. Мне очень нравятся те стенды и что конкретно на них отмечено, потому что по роду своей работы мы очень много всего видели. И для меня особенно ценно, когда в мусульманской стране есть отдельный стенд о том, как разрушали на Украине православие. И для меня это, особенно ценно, потому что сегодня я понимаю, насколько мы объединяемся и насколько мы вместе. Представлены более 300 предметов, которые рассказывают об истории появления украинского национализма, геноциде русскоязычного населения Донбасса и притеснении православия. Экспозиция демонстрирует различного типа артефакты, книги, записи и военную технику. Одними из самых значимых экспонатов данной выставки являются украинские дроны, которые были найдены на освобожденных территориях Курской области. После открытия выставка продлится целый месяц, ввиду чего все желающие могут прийти, узнать много нового для себя и тем самым распространить правду среди окружающих. Магомед Азиев, Моусар Хаджиев, Ахмед Хизриев. Вести, Чеченская Республика. Культурный обмен между регионами. Знаменитый Ярославский театр имени Федора Волкова представил в Грозном сразу две постановки. Столичные зрители смогли оценить два разных по стилю, но одинаково сильных спектакля, подтвердив, что настоящее искусство не знает границ. Подробности гастрольной программы в нашем следующем сюжете. Театр, с которого началась история отечественной драматургии, основанный в 1750 году в Ярославле. Российский государственный академический театр имени Федора Волкова носит имя своего создателя, талантливого актера и режиссера. Уже 275 лет театр остается живым культурным достоянием России, сочетающий в себе традиции и современность, классику и творческий поиск. У нас впервые произошли обменные гастроли, и в этом нам помогли Министерство культуры Российской
федерации, в частности, Всероссийский гастрольно-концертный план, Росконцерт «Большие гастроли». Мы были в Ярославле, с большим успехом прошли наши 3 спектакля. Наш зритель смотрит уже 3-й спектакль Ярославского, Волковского академического театра имени Волкова из Ярославля. И спектакль тоже проходит с большим успехом, зритель доволен. Большие гастроли призваны объединить культурное пространство России. Благодаря этому проекту зрители по всей стране, от мегаполисов до небольших городов, могут увидеть постановки ведущих театров страны. Такие гастроли – это начало новых связей, творческих союзов и культурное единение. И чем больше таких встреч становится по всей стране, тем прочнее становится единое театральное пространство России. Что я могу сказать? Чтобы это было чаще. Чтобы действительно появлялись какие-то совместные работы. Чем больше мы видим ваших зрительские глаза с добром и аплодисменты слышим, именно это наполняет душу любого актера. Я видела успех Чеченского театра в Ярославле, когда публика аплодировала стоя. Это было очень приятно, и это было замечательно. Я вижу тот прием, который происходит сегодня здесь, и я знаю, наши ярославские коллеги говорили о том, как им здесь было тепло и хорошо, поэтому я думаю, что это не должно прерываться никогда. 19 июня на сцене Чеченского драматического театра имени Ханпаши Нурадилова Волковский театр представил искрометную комедию «Когда мы женаты». Спектакль о серьезном с улыбкой. 3 пары, собравшиеся отпраздновать серебряную свадьбу, неожиданно узнают, что их браки могут оказаться недействительными. Постановка режиссера Сергея Карпова, наполнена тонким английским юмором и иронией, покорила зрителей и вызвала бурю аплодисментов. Я слышала, как ваш программист говорил об этом. Ваши мужья, если их только можно таковыми не назвать. Да, я стояла за дверью и все слышала, все до последнего слова. Спектакль «Весы» – один из последних спектаклей Сергея Пускиполиса. 4 мужчин проводят волнительную ночь в ожидании перемен, которые навсегда изменят их жизнь. Искренние разговоры, воспоминания и тревоги превращаются в тонкий рассказ о любви, взрослении и надежде, умело прикрытый юмором. Особую теплоту спектаклю придал семейный дуэт. Роль мамы одного из главных героев, Артема, исполнила заслуженная артистка России Татьяна Малькова, а самого Артема сыграл ее настоящий сын, актер Илья Варанкин. И мы поставлены были в очень короткие сроки, но Гришковец, автор этой пьесы, был приглашен, и он нам даже сказал такую вещь, что он видел много спектаклей «Весы», а наш один из лучших. И он смеялся даже в тех местах, в которых он не планировал как таковой смех. Мне это было очень приятно. 2 вечера, 2 спектакля и совершенно разные театральные миры. Комедия «Положение» заставила зрителей задуматься о семейных отношениях сквозь призму иронии. А лирическая комедия подарила трогательную историю об ответственности и семейных переменах. Оба спектакля нашли живой отклик у грозненской публики и стали настоящим украшением гастрольной программы Волковского театра. Театр имени Федора Волкова завершил гастроли в Грозном спектаклем «Весы» в рамках проекта «Большие гастроли». Постановка стала яркой финальной точкой программы. Артисты поблагодарили грозненскую публику за радушный прием и пообещали обязательно вернуться на сцену города в будущем. Рабиат Гайтиева, Хусейн Мурдаханов, Вести, Чеченская Республика. Роскошный финал 87-го сезона. Театр имени Лермонтова закрыл театральный сезон ярким контрастом искрометной комедии и глубокой драматической пьесы. 2 разных жанра, 2 взгляда на искусство и блестящая игра актеров, покорившие зрителей. Этот творческий дуэт стал идеальным итогом закрытия сезона. Слово Медине Мударовой. В 87-м театральном сезоне Государственный русский драматический театр имени Лермонтова решил отойти от привычного репертуара и представил зрителям нечто совершенно иное. Наряду с постановками по классическим произведениям русских авторов в афише появилась итальянская комедия и пьеса, основанная на современной драматургии. «Богатая невеста» и «Письма из настоящего». Режиссером обеих постановок выступил народный артист Чеченской Республики Ахмед Хамзатов. Руководство театра уже строит амбициозные планы на следующий сезон. 88-й сезон театрального
Официально мы откроем в октябре, предположительно вот в первых числах 2 октября мы откроем его. И октябрь будет у нас довольно насыщенный. Мы будем выступать в Нижнем Новгороде на Горьковском фестивале русских театров. Наш спектакль «Свои люди, сочтемся» по пьесе Александра Островского прошел конкурсный отбор на этот фестиваль. И, в общем, таким образом наш новый сезон начнется с нашего выступления в Нижнем Новгороде. Ну, естественно, мы планируем ставить новые спектакли и дальше радовать наших зрителей. Оригинальное и забавное начало выступления задало тон всему вечеру. Вот на такой приятной ноте. Что это такое? Почему вы опоздали? Ну, смотря куда вы шли. Опоздали. Кто-нибудь знает их? Я их знаю. Ильяс. К сожалению. Ильяс. Я так и думала. Думаю, еще лет 13 тут работать. Не буду больше работать. А уже кастинг закончился. У нас есть актриса, блестяще справляется со своей ролью. «Богатая невеста» – спектакль по пьесе Маркольфа итальянского драматурга, лауреата Нобелевской премии Дарио Фо. Режиссер, народный артист Чеченской республики Ахмед Хамзатов. На обычную домоправительницу Маркольфу сваливается невиданное счастье – выигрышный лотерейный билет, который не только обогащает ее, но и возносит в ранг завидных невест с богатым приданым. Вот только сама девушка об этом не догадывается, что сильно упрощает ситуацию для новоиспеченных женихов. Но это действительно тот номер. Ой, надо же, так повезло Артемию Ильичу Маркольфе. Миллион! Миллион? Да за эти деньги можно купить целую провинцию Ломбардо-Венето. Всю! Целиком. Блестящая игра актеров, искрометный юмор и неожиданные повороты – все это смогли увидеть зрители. А кто ж тогда на мне женится? Твой настоящий жених. А кто твой настоящий жених? Это же я, и пока никто не доказал обратно. Франческа, выходит, я и тебя околдовала? О, Господи! Ну, просто никто не может без меня! Просто с ума сходит! Господи, что за женщина! Слияние музыки, танцев, эмоций и, конечно, актерской игры воссоздало на сцене комедию абсурда. Зрителям удалось ненадолго погрузиться в атмосферу итальянской глубинки. Я часто бываю здесь, присутствую здесь, мне очень понравилось. Вообще-то я некоторым студентам, некоторым юношам советую, что часто приходить присутствовать в таких спектаклях. Захватывающие, с применением метафор, юмор, неизбитый такой юмор. Спасибо огромное режиссеру, команде. Мне очень понравилась эта пьеса. На самом деле я первый раз в театре был, и это мой первый опыт. Он был очень положительным. Мне очень понравились герои, персонажи отлично отыгрывают. Это была моя мечта — побывать в таком большом месте, увидеть реальную игру актеров, эти все эмоции, как это все выглядит, эта вся атмосфера, которая находится в зале. Для меня это столько буря эмоций, я, наверное, никогда не смогу это забыть. 87-й театральный сезон Государственного русского драматического театра имени Лермонтова закрылся этим замечательным спектаклем. Пока зрителю предоставляется возможность отдохнуть, актеры и другие сотрудники будут готовиться к новому сезону. Медина Мударова, Магомед Басаев, Магомед Бараханов, Вести, Чеченская республика. На этом у меня все. Еще больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных сетях и в приложении «Смотрим». С вами была Лариса Шамаева, и до новых встреч в эфире.